Всем привет, дорогие друзья, с вами я Хожу Флиган. Сегодня мы будем создать вот такой вот декоративный маленький костёрчик. А как я его придумал? Ну короче, я сделал такой факел. Факел, да? Вот такой. Туда я на лодку поставил, она поставилась. Еще так поставил, как так поставил, на костер похож. Ну вот так. Ну так. Ну так. Костер, да? А чтобы ее сделать? Короче, чтобы ее сделать, берете факел и любую лодку вы ставите на нее вот так вот. Вот видите? Так вот так. Ну да, это похоже на костер. Да, это похоже на костер. Ну совсем чуть-чуть похоже на костер, который почти это. Если факел убрать, очень будет похож. На нем можно сесть, паукам будет бомбить. Такой сидишь, паукам бомбит. На ней можно крутиться сколько угодно, кататься. Ну, что-то я сделал. Ну ладно. Ну что ж, всем пока, лайки, подписывайтесь на канал. С вами был Алихан.